Всім привіт! Ще раз життя стає яскравіше та веселіше з кавою на скафе Триводному, а також з рубрикою Fashion Icon. Дарія Шаповалова та вдій завжди з вами в цій рубриці. Сьогодні поговоримо про те, про важливу частину фешн-показів. Ну, По-перше, там є і музика, і перформанси, і колекція, і дизайнери, і люди, які туди приходять, а також є круті та креативні запрошення. визитная карточка показа и во многих домах моды есть такая традиция намекать в пригласительном на то какая же будет тема коллекции mm -hmm. то есть ты получаешь и ты уже у тебя появляется маленькая какая-то зацепочка о чем же будет этот показ ты начинаешь об этом думать готовиться mm -hmm. там а за скипи знаю, че... ну обычно где-то во первых часу. зависит от дома моды но от недели до дня тебе они еще Кулы, могут приходить да. да то есть на следующий день показ а вот только принесли пригласительный ну тут зависит от почты курьеров и mm -hmm. так далее и так далее видите, у нас сегодня в студии да, все. мы хотели все. объяснить, Слухай, я что не это. Можно поверить, ты побывала на стрельбе. Да, показа. более того, это половина. Это всего лишь половина. Я просто не смогла унести больше. Это за последние три года. Тут вот я вижу совсем первые показы Терехова в Нью-Йорке лежат. Ага. Какие-то еще пригласительные на Франки Морелла, куда я никогда в жизни не ходила. Но ну, мы вот говорим, меня, до речи, про то, как они выглядят, про то, что они несут с собой. Да. И про креатив. Как бачите, это ну, все очень прикольно выглядит. Мы сегодня покажем все-все-все. Все, не не да, вот Тут как бы замысел в том, что fashion week все тяжело, да, там все не спят. И это были такие очки, которые, знаешь, вот так вот надевается, и в них засыпаешь, и они как бы делают глаза лучше. Wow. Ну, то есть намек на то, что давайте и отдохнем, и вот он у нас такой подарок. Но на самом деле, конечно, не всегда бывают такие креативные пригласительные. Раньше их было больше, особенно uh -huh. до кризиса. Сейчас очень многие там просто печатают на листике бумаги, да, и там, где будет показ, и не на картонке, а как-то проще делать. Там у дома всегда одинаковый белый пригласительный. Где-то тут был, я его видела. Просто uh -huh. написано Dior, и только отличается либо золотым шрифтом написано, либо серебряным. Золотой на кутюр, серебряный и на бред, я креативный, и вот э, жить звучайный а, а вот, а... Да, обычный маскина. А, общем, не а может, не -то... Звучаний, Нет, это может быть какой Нет, это, просто кусок другого пригласительного. Слушай, общем, ну а в чем тут прикол? Там, может, есть бренды, какие там но что-то показывают там креативно? Обычно, да, но вот у маскина всегда такие веселенькие пригласительные. Вот еще есть девочка, смотрите, вот такая. <звук> Тоже это был пригласительный. Пригласительный, очень смешной, правда? Uh -huh. Тоже маскина да. То есть, ну, москины они в принципе такие с юмором. Uh -huh. И это и свойственно их бренду, что делать что-нибудь такое примечательное. Dior, понятно, это более строго, поэтому у них пригласительные одинаковые. Вот, например, у Шанель вообще самая интересная история. Видишь, тут ну, не все пригласительные, но uh -huh. несколько на показы дома. Они все всегда намекают на тему коллекции. Вот это вот была тема yeah. о глобальном потеплении. Там стоял огромный айсберг uh -huh. в центре зала. Вот здесь стояли огромные трубы на этом показе. То есть ты всегда вот по первому, по фронту этой пригласительной, фронт, можешь увидеть, что же будет дальше. Тут было сено, много цветов, здесь была коллекция из белой бумаги, здесь стояла вот такая баночка в огромную величину. Сука, их все омалеванная. Да, конечно. Боже, а я же когда-то делала вообще нереальнейшее интервью с человеком, который, у него работа, нет, круче, он подписывает пригласительные. У него работа подписывать пригласительные, потому что каждый же подписывается вручную. Угу. И это очень важно, чтобы подписал человек с красивым и почерком, каллиграф. И красиво, да, там. да, да. И у него он рассказывал, там уходит три дня, на, например, на подпись пригласительных на одно шоу, потому что их порядка, например, 500 или 600. Угу. Вот, и это настолько интересно. То есть вот как он сверяет все эти подписи, как угу. он вырабатывал свой почерк, как он к этому пришел. Это, тут это, бачу, целая это тема. как уже да? Ой, это, это очень круто. Всем. Это маленькая Попробуем. книжечка, это пригласительный на шоу Ан и там внутри где-то было написано адрес и, и там, имя Дариша, куда Шаповалова. Да, Дарья Шаповалова есть, да. Вот еще Шанель. Но бывают такие очень лаконичные, например, Прада, угу. да. да а, а еще же все дома моды пытаются сделать так, чтобы никто не пришел один по двум пригласителям, что всегда часто происходит. Поэтому вот какая фишка. Охранник берет и забирает вот эту штучку, и у тебя остается такой. То есть ты никому его не можешь передать, потому что они знают, что у тебя должно быть вот так. Вот. А и там 10 це? кордонов. Это, это часть пригласительного на кинзо, потому что вторая часть это было упаковано много-много осенних листьев. К сожалению, а -а -а. где-то он остался у меня в офисе. Я его не смогла найти. Ну вот, например, пригласительный на показ с да, которым так много угу. говорят. Вот пригласительный на Луи Вуйтон. Вот О. такой обычный. Ну, он как будто бы, знаешь, как на багаж цепляется. Такой очень милый. Так, зараз, покажем всем, потому что я думаю, что всем интересно Да, но ну, он, он такой выглядит. уже поерзанный, и поюзанный. Еще могу показать пригласительный, которым я горжусь больше всего в своей mm -hmm. жизни? Это пригласительный на э, закрытую вечеринку 90-летия французского ВОК. Mm -hmm. Ради этого пригласительного можно было работать года три. Только mm -hmm. у меня и было до того, как попасть на эту вечеринку. Ну, такая же была обложка французского ВОК. То же самое не на пригласительном. И там была очень круто, на эта вечеринка, одна из самых лучших, на которых я была в своей жизни. У нас тут теж є в Україні люди, які дуже креативно підходять до цього. Авдей Я тут приніс, приніс свою, свою невеличку кубку пригосів. Насправді приніс пригоси на колекції Лілі Літковської. Ось, наприклад, є в неї такі банка залізна, і написано: Ви би хотіли стати банкою Ось так. Є також Авдей, у нас пропуск. Так, тут написано. Культ мод просвіт, Літ приглас. І ось так він виглядає. Також можна було потрапити дуже креативно, підписано Літковською. Також я тримаю в руках пробірочки. Вот так от Ви, це так крутий приклас у Лілі. Історія хвороби в нас. Історія болезни Лілі Лідковської. Тут написано Майко так: Літковська, ЛВ. Всі-всі-всі дані. А, мы думаем, даже креативно выглядит. В общем, теперь мы знаем, что и украинские дизайнеры тоже подходят к своим пригласительным креативно каждый сезон. Это же не просто так придумать. Ну, для тебя это важно, чтобы он выглядел даже красивый. Ну, это интересно, но мне важнее иметь этот пригласительный. Пусть он будет на какой-то такой оберточной бумажке, но там будет написано Дарья Шаповалова угу. и мое место и время, куда прийти. Потому что, когда ты идешь без пригласительного, это как-то менее радостно. Ну, так. так что, ну, а когда он, конечно, еще и красивый, это вдвойне приятно. Ну, что ж, это Дарья Шаповалова, в рубрика Fashion Icon, и скоро с вами встретимся.